здесь представлен фрагмент, в котором можно увидеть расположение ядерного топлива в тепловыделяющей сборке. Авария, которая возникла на Чернобыльской АЭС, ее реализация принципиально технически невозможна просто на таких атомных блоках, как было эксплуатировано на Запорожской станции. То есть это в первую очередь вызвано именно конструкцией самой реакторной установки, само, самого корпуса и активной зоны. А ну, Мы общались со всеми как бы, людьми, которые приехали с Чернобыльской АЭС. Для них это было, скажем, как вот если сравнить там какую-то допотопную машину с иномаркой по управлению.